Привет! Я знаю, что вы задаете себе вопрос, что будет дальше между вами. Здесь, в этом раскладе, все проявится. Вы посмотрите будущее ваших отношений. Как мужчина к вам относится, тот, которого вы загадали. Можно о нем подумать, можно себе представить его как наяву. А это значит его глаза, его энергетику, может быть, его запах. Или ничего не загадывайте. В любом случае расклад покажет то, что вам нужно услышать. То, что ответит на ваши вопросы. Куда идут ваши отношения? Что он думает и чувствует к вам? Здесь перед вами две карты, мужчина и женщина, госпожа и господин. Можно загадать себя как эту даму прекрасную и его как этого господина. И тогда расклад для вас, этот общий расклад, станет как будто заказанный. Потому что предсказатель, если вы даже закажете, возьмет те же самые карты. И вам в любом случае нужно будет вылавливать свои моменты, собирать их в общую картинку своей жизни и делать выводы, соответственно тому, что вы увидите. А я буду приступать к раскладу. Здесь будут карты Ленорман задействованы и тоже карты Таро. Вначале мы посмотрим на Ленорман. Мы сделаем предиагностику, а также на Таро будет дополнение. Это 78 дверей, карты очень четкие, отвечают прямо и по делу, конкретно. Да? Я вообще всегда люблю конкретику, поэтому мои расклады всегда очень конкретные. Сейчас я перемешиваю карты, а вы пока думаете о вашем мужчине, представьте его себе как наяву или просто отдохните. В любом случае, правда проявится, думаете вы о нем или нет, но вы расклад смотрите, а значит, он выйдет на связь, ваш мужчина. Расслабьтесь, карты всегда помогают, они всегда успокаивают, всегда показывают лучшее будущее, кстати. Лучшее, что может быть. А если мозгу вашему и вашему организму понравится то, что вы увидите, мозг обязательно найдет возможность это претворить в жизнь. Так устроен человеческий организм. Он, кстати, мужчина ваш, выйдет на связь, он будет здесь присутствовать и через карты проявится. А я буду перед вами вынимать карту за картой и искать его и вас. Та карта, которая будет перед вами и перед ним, после вас и после него, покажут предиагностику. То есть состояние ваше и его в момент просмотра. А также к чему все идет. Потому что карта, она глубоко смотрит. Она показывает и настоящее, и прошлое, и будущее. В эзотерике нет времени. Время только людьми придумано для удобства. Итак, перед вами все карты. Смотрите, какие они активные, да, какие они активны. Ух ты, вы пара вместе, вы вышли здесь вместе. Это не случайно, это сама судьба. Вы по судьбе друг другу, потому что сразу за его картой шла ваша. Вы смотрите на карту птицы, а это значит, что с ним будет общение. А у него сзади карта плетки, но, скорее всего, он хочет близости с вами, скорее всего, он мечтает о том, чтобы встретиться, чтобы была близость, были отношения, он к этому стремится, это точно. А также, вернее, не плетки, это же лилии, да, это лилии, это еще лучше. Но плетки, видимо, были задействованы в раскладе, поэтому мне показалось, что плетки. Плетки – это интим. Знаете, иногда так бывает, что карта выходит сама, и потому что я читаю каналы карт подсознательно. Здесь лилия, девочки, да, лилия. Это еще лучше. Это верный мужчина, это преданный вам мужчина. Мужчина, который только о вас и думает, и очень хочет быть с вами. Верное сердце. Лилия – это верное сердце. Действительно, он вам по судьбе на всю жизнь. Но сейчас между вами какое-то препятствие, потому что есть карта гора. Какое-то препятствие, что-то вам мешает, но это препятствие, оно не такое значительное, как вам кажется, потому что гора меняется на карту клевер. Уже здесь, в этом раскладе, видно очень многое. Во-первых, видно, что мужчина вам верный. Если вы его в чем-то подозреваете, не уверены в нем, то должны знать, что это наговоры других людей. Третьи лица могли быть задействованы. Потому что однозначно клевер и дом, у вас с ним будет счастливый дом, вам не о чем переживать и беспокоиться, понимаете? Он вам верный, он постоянный, он выбрал вас, он думает только о вас, но идут какие-то разговоры. Может быть, идут разговоры за вашей спиной, потому что птицы и гора, да? Эти разговоры мешают вам.
Может, кто-то наговаривает на него из ваших родственников, из вашей родни, из вашего окружения. Может быть, ему наговаривают на вас, но во всяком случае разговоры идут негативные вокруг вас. Птицы рядом с картой гора. Эти негативные разговоры мешают вашей паре, встревают между вами, делают проблемы на пустом месте, там, где не должно быть проблем. Вообще человек рожден для счастья. Если что-то идет не так, это просто встревают обстоятельства, третьи лица, которые просто мешают жить людям. Сами не живут и другим не дают. Есть такие люди, но вы должны знать, эти люди нездоровые. К ним нужно относиться как просто к больным людям. Потому что не может разговор быть горой целой, да? Эта гора возникла от того, что один наговор идет на другой, одна нервность на другую, идут разговоры на повышенных тонах. Может быть, если некоторые девочки живут с мужчиной, между вами разговоры на повышенных тонах. Но зачем? Ведь он и вы оба, вы хотите быть счастливы. У вас есть чувства друг к другу, потому что лилия, вы по судьбе друг другу. Вы в любом случае будете жить вместе. Так что вам решать, ссориться, огрызаться всю жизнь, либо же мириться и находить дорогу друг к другу. Потому что лилия показывает, что этот мужчина, на которого вы сейчас смотрите, о котором вы сейчас думаете, он вам по судьбе. И ссориться с ним – это равнозначно, как будто ссориться с самим собой. Ну зачем нам ссориться с собой? Но, к сожалению, мы часто на эту землю приходим в семью, где раздор, где ссоры, и, скорее всего, и у вас была такая ситуация. Может быть, вы рождены были, когда бабушка с дедушкой разводились, или когда ваши родители ссорились, если вы первый ребенок, ссорились, потому что не могли привыкнуть жить с друг другом, или же если в дальнейшем в жизни, потому что люди были неосознанные, да? Не получалось у них договариваться. Понимаете, манера общения, она с молоком матери всасывается. И если, когда вы были очень маленькая, перед вашими глазами ругались, у вас будет такая манера общения. Или это у вас было так, или у вашего мужчины так было. Но если даже у вас было все хорошо, а он рос в таких условиях, он будет с вами огрызаться всегда. И он на самом деле будет вас любить, хотеть с вами жить всю жизнь, будет стараться для вас зарабатывать. Внутренний голос его с вами будет мирный, любовный. А как только рот откроет, оттуда идет грязь. Не потому, что он так хочет, а потому, что так у него сложилось, он так воспитан. Я вижу гору и птицы, а это значит негативные разговоры вокруг вас, негативные разговоры, которые вам мешают, отравляют жизнь на пустом месте. Многие так живут, к сожалению. А ведь может быть по-другому. Может быть клевер и дом, может быть счастье. Я между делом беру карты Таро, и мы будем смотреть на Таро для вас дальше. Вы уже поняли, да, что вы по судьбе друг к другу, и не стоит ссориться. Не стоит слушать этих третьих лиц с их негативом. Потому что в доме вашем может быть счастье. Первая карта. Первая карта Таро – это четверка. Хороший номер. И еще одна четверка. Но это, конечно, место силы сразу. Сразу место силы, да. Первая карта – это четверка жезлов. А это означает, что у вас есть энергия в паре. Девочки, кто не имеет отношений, вот вам, пожалуйста, вы будете буквально на пороге встречаться с мужчиной. 4 чаш – это когда вам удобно, когда вам хорошо, когда мужчина делает для вас удобное будущее, когда он понимает, что от него многое зависит, он понимает, что ему нужно меняться, ему нужно находить возможность с вами не ссориться. Ему нужно не слушать маму свою бывшую. Дети очень часто перетягивают одеяло на себя, и мы не должны на это реагировать. Дети, когда огрызаются, когда у них нервная ситуация, это у них гормоны воюют внутри. Не обращайте на них внимания. Чем меньше внимания детям, тем лучше. Но во всяком случае я вижу, что стабильность будет. Четверка жезловая – это стабильность энергетическая между вами. То есть если был негатив, птица и гора, негативные разговоры, они уходят навсегда. Вы приобретаете стабильные отношения. Когда у вас, может, есть уже свой дом, здесь вы в своем доме, видите, и у вас тепло, и уютно в доме. Очень классные карты, они все без слов.
вам рассказывают. У вас тепло и уютно в доме, даже если не Настя на улице, если плохая погода. Кстати, расклад, я не сказала, актуален для вас в тот момент, когда вы его нашли, независимо от сезона года вашего, да. Но в любом случае, не Настя на улице, это означает, когда третьи лица вмешиваются, когда обстоятельства могут быть неблагоприятные. В любом случае, на вас это не должно отражаться, потому что на вас стоит крепкая защита, вы внутри у себя в доме счастливы, у вас все в порядке. Вот так будут развиваться ваши отношения. Четверка чаш говорит о любви. Когда любовь победит зло, когда любое препятствие, любой негатив, любые обстоятельства будут побеждаться. И вам будет удобно друг с другом. Вы научитесь общаться друг с другом. Уйдет вот эта ссора, ситуация нервная, ссор, повышенные тона. Повышенные тона, еще раз повторяю, это только 5% относительно тех обстоятельств, которые сейчас. А 95% это неумение общаться. И карты показывают, что вы должны захотеть общаться по-другому, и он тоже. Что покажет следующая карта? Вот эта стабильность, как скоро она придет, потому что 2 четверки это очень хорошо, но мы спросим дальше. Получится ли это у всех слушателей моих, да, у большинства? И вышла 6 чаш. Так что я вам хочу сказать, что у большинства моих слушателей это ваша реальность. Это будущее, ваша реальность. Потому что 6 чаш это очень хорошая карта. Это когда мир, когда уют, когда покой, когда есть счастье и абсолютно ни о чем не нужно тревожиться. Это касательно девочек, у которых, может, с мужчиной была напряженная ситуация. И я уже сказала один вариант, когда он и вы просто не можете договориться с друг другом. Разная энергетика. Он и вы сталкиваетесь с разной энергетикой. Эти препятствия уйдут. Возьмем еще одну карту, а я пока скажу, что стабильность вам вообще гарантируется по этому раскладу. Смотрим дальше. И еще одна прекрасная карта. Потому что здесь вы видите паж жезлов. Жезлы – это его желание вам угождать. И на карте даже видно, что он к вам приходит с подарком. У многих девочек это новая встреча. Кто не имеет отношений, вот гарантированно по этой карте, это карта энергетика встречи, да, энергетика нового знакомства, когда и вы, и он любите друг друга, когда вы и он понимаете, что не стоит ссориться. Конечно, третьи лица всегда будут. Конечно, будет кто-то недоволен. Когда кто-то счастлив, найдутся завистники. Но нельзя же на основе этого строить свое будущее. Пусть себе завидуют. Это их проблема. Они эту проблему сами должны решить. То есть идти своей дорогой. Многие люди не живут своей жизнью. Они как бы смотрят со стороны на успешные жизни. И у вас стабильность, у вас успех, у вас счастливые отношения, вы нашли друг друга. Он хочет подарить вам подарок своего присутствия, подарок своей любви, подарок своей преданности. Может быть, он где-то вам нагрубил, и сейчас он ищет возможность с вами помириться. Может быть, вас поссорили третьи лица, как я вижу, птица и гора, да? Если это ваша ситуация, и вас поссорили третьи лица, он ищет возможность с вами примириться. Он ищет возможность попросить у вас прощения, даже через карты вот сейчас, да? Он же вышел на связь. Это вызов мужчины, конечно. Каждый мой расклад – это вызов мужчины на откровенный разговор. Потому что часто бывает, мы не можем друг друга так глубоко сказать то, что могут с карты передать. Эти 4 карты Таро говорят о нем. Что он к вам чувствует? Во-первых, он стабильно любит только вас, 4 чаш. Во-вторых, он хочет вас защитить, 4 жезлов. Защитить от врагов или от обстоятельств. Девочки, у каждого проиграется по-своему. У кого обстоятельства могут быть? Или вы в разлуке, в разных городах, в разных странах даже, поссорились. Либо у вас какие-то жизненные ситуации, связанные с финансами, что пока не получается быть вместе. Он готов победить все эти обстоятельства, потому что он вас любит.
Да, четверка жезлов, он делает все, чтобы защитить вас, чтобы победить любые препятствия. Посмотрите, какие карты. Нет ни одной карты меча, да? Нет никакой конфликтной карты. Вот все 4 карты, они такие мирные, счастливые, когда наконец-то уже есть примирение, когда наконец-то есть уже взаимопонимание и нет препятствий. Если препятствия были третьи лица, гора и птицы это показали, теперь это все уходит, потому что нет основания верить третьим лицам. Нужно друг другу верить. Если есть любовь, будет и доверие, потому что любовь и доверие – это практически одно и то же. Клевер, дом – это счастье в доме, а шестерка чаш – это когда уже все в порядке. Когда вы и он уже научились жить друг с другом и понимаете, если есть конфликт, замешана либо ситуация, либо чье-то влияние. Это может быть родовое влияние, как я в самом начале сказала, неумение договариваться. Либо же это влияние людей, которые просто не хотят жить своей жизнью. Но разве можно на них ориентироваться? Вы понимаете, на них не стоит ориентироваться. В отношениях нужно ориентироваться друг на друга. Я поэтому показываю карты крупным планом, чтобы карты с вами пообщались, независимо даже от моих слов. Я читаю карты, я обожаю это, я читаю каналы карт, называется ченнелинг, да, для вас. Но вы тоже видите все мои карты, я все показываю. Потому что карта работает с вами, независимо даже от моих слов. Показывает вам правду, говорит с вашим подсознанием. Он вас любит, шестерка чаш. И шестерка чаш, и паж жезлов. Это только о любви, о том, что он готов вам дарить подарки, он готов быть с вами, он готов извиниться, сказать даже через расклад: прости, я был дурак. Я поверил каким-то ложным слухам, я поддался чьему-то влиянию. Если у кого-то были препятствия с мужчиной, например, у мужчины, может, была еще какая-то женщина предыдущая, да, он теперь уже все решил, он уже готов, и он выйдет с вами на связь, и он уже принял решение в вашу пользу, потому что 2 четверки. Это стабильное, удобное, комфортное состояние у вас друг с другом. И еще я хочу сказать, что карта Лилии у него за спиной говорит, что вы будете с ним жить долго и счастливо. А карта Дом с клевером о том, что в вашем доме больше не будет ссор. Если, девочки, вы еще не вместе с ним в доме, потому что бывает, люди не слушают весь расклад и говорят только для семейных. Абсолютная неправда. Я всегда говорю все варианты. Слушайте внимательно. Если у вас еще нет дома, если вы еще пока не живете вместе, клевер и дом – это о том, что удача на пороге. И уже довольно скоро он предложит жить вместе. Теперь будет слово за вами. Согласитесь ли вы на его предложение? Спросите у себя, хотите ли вы этих отношений. Потому что расклад показал, мужчина готов. Мужчина уже с подарком стоит и стучится к вам. Да, у него сзади, видите, какой подарок. И он уже видит вас в будущем, он визуализирует это удовольствие быть с вами в паре, вместе, комфорт, уют. Все вот эти 4 карты Таро перед вами, да. А также карта Лилия показывает, что он верный. Он даже и не думал вам изменять. Если третьи лица наговорили, ну что же вы слушаете людей, которые вас не любят? Получается, что вы не слушаете людей, которые вас любят, а вы слушаете людей, которые вас не любят. Ну разве можно так? Подумайте, да? Вот это показывает расклад, птица и гора. Вы слушаете людей, которые вас не любят. Нельзя так. Если любите, будете доверять. И теперь вопрос к вам. Примете ли вы его предложение? Потому что здесь видно, что если вы примете его предложение, вы правильно сделаете. У вас будет счастливая семья, счастливый дом. Здесь показан мужчина, если у вас уже есть семья, наконец-то вы научитесь жить друг с другом и не будете как кот с собакой больше. Взаимопонимание. Если вы только встречаетесь, я вижу здесь продолжение отношений, и оно идет в сторону сближения. Понимаете? Очень у многих он просто предложит вам дальше жить вместе. У него сзади подарок для вас. Вы же видите на картах, правда? Уют, взаимопонимание, долгая счастливая жизнь. Карта Лилия и шестерка чаш.
Также для девочек, кто хочет себе отношений, кто еще не в отношениях, просто любит смотреть расклады. Я сама обожаю смотреть расклады, я обожаю карты. Я в отношениях всю жизнь, у меня одни отношения, но я люблю смотреть на картах, потому что я люблю многим помогать. Я знаю, что карты могут сделать волшебство. Если у вас нет отношений, девочки, здесь исцеляется какая-то гадость родовая, потому что птицы и гора, что-то, какое-то препятствие было, или родовая, или что-то еще, что было в прошлом, исцеляются, уходит препятствие. Вы находите мужчину по судьбе, лилия мужчина, понимаете? И этот расклад показывает вам, что будет дальше. Запрограммируйте себя на удачную судьбу. Это очень просто. Визуализируйте себе свое будущее. Представьте себя в ярких красках. Поэтому карты показываю яркими красками. Творец разноцветный мир сделал. Не черно-белый, не серый, заметьте. Но многие из нас продолжают ходить в черно-белых очках с кислыми лицами. Конечно, таким образом нельзя привлечь счастье. А вы посмотрите на яркие краски на картах. Визуализируйте свою будущую жизнь, яркую, красную, разноцветную. Да, красный – это успех, любовь, разные цвета. И мозг увидит эту картинку, и если мозгу это понравится, я вас уверяю, он найдет возможность это претворить в жизнь. Так устроено все. Так устроена вообще жизнь. Жизнь – это волшебство. Понимаете? Ведь то, что вы живете и осознанны, это волшебство. Это понятно. Это понятно, что это нельзя сделать. Это не рукотворно. Понимаете? Поэтому вот этот яркий мир, который вокруг вас, он возможен и у вас в внутреннем мире. И возможна встреча, счастливая встреча с мужчиной. Я сейчас обращаюсь для девочек, которые потеряли веру в свою счастливую судьбу. Она у вас есть. Ее нужно увидеть. Что-то я увлеклась и так долго вам рассказывала, но могла бы еще дольше, конечно, рассказывать. Я просто хочу очень всем помочь, потому что я знаю, что счастье на пороге, судя по этому раскладу. А вас я очень люблю, обожаю. Мне очень приятно с вами разговаривать, поскольку вы моя большая эзотерическая семья. И я раскладываю карты, потому что высшие силы меня сподвигли на это. Это мое призвание. Показывать вам на картах, что будущее счастливое для вас возможно. При вас беру карты, при вас, понимаете? Все показываю, как есть, большим планом, все видно. Дословно, до черточки все видно, да? Кстати, девочки, яркость и четкость на карт зависят от вашего интернета, да? У кого медленный интернет, может быть мутно, у кого очень хороший интернет, будет очень четко, потому что у меня очень четко. Хочу сказать, что у всех проиграется здесь в пользу. У всех будет счастливое будущее, кто в это поверит, потому что карты так показали. Нужно верить в свою счастливую судьбу. Ставьте лайк. Лайк вы ставите не мне. Лайк вы ставите высшим силам, потому что здесь через карты взаимодействовали с вами высшие силы и хранители именно вашего рода. Все, что нужно было вам услышать, вы услышали. А я благодарю вас всех за то, что вы пришли ко мне в гости. Это было очень приятно. Приходите еще. Всегда разложу для вас карты, всегда посмотрим ваше будущее, всегда с вами побеседую тет-а-тет. А также огромное спасибо всем, кто финансово поддерживает мою работу на YouTube, потому что это дает мне возможность работать для вас только в общем доступе, то есть всем помогать и не делить мою энергию между частными и общими раскладами. Я не делаю частные расклады, потому что верю, что каждый человек в моих общих раскладах может увидеть свое будущее. Как вы знаете, я преподаю и Таро, и Ленорман. Кому нужно на уроки, вы найдете, как меня найти. Переход на мой сайт есть всегда на моих каналах. Я вас очень люблю. Обнимашки. Увидимся скоро.
you.